вот мы опять в Милан, среди на лето. Посмотрите, какой интересный молодой человек. Как он умело умеет играть на бутылках. И заметьте, глаза у него завязаны. Но это виртуоз. Это погонение из Милана, можно так сказать. Да? Смотрите, что он вытворяет. Он прямо живет там в этой музыке. Да? И, конечно же, для туристов это приятно, вот посмотрите вокруг сколько много туристов из Китая, Японии, из других стран мира. Да? Вот мы только что оттуда приехали, пришли, мы были там на этой площади Гуамо, на знаменитой площади Милана. Ну и вот сейчас пойдем в ту сторону, покажем вам больше и расскажем. Но ну давайте мы немножко послушаем мелодию, давайте. настоящий виртуоз мы давно так их не встречали Спасибо. Thank you, Very. Дякуем. Grazie, сеньор. Молодец. Что он делает, да? Много собрал вокруг себя туристов. Людям интересно это видеть. И, конечно, это приятно. До свидания и до скорого. Увидимся с вами в Милане скоро. Ну, опять Венеция, красивые места, вот смотрите, какие прекрасные здесь плавающие средства под названием гондолы, да. Семья делает прогулку по Венеции. Спокойный, тихий, размеренный день, средина лета, так что жара, конечно. И видите, такие маленькие мостики здесь, чтобы найти куда-то проход, достаточно не, не туда попасть чуть-чуть, и получается надо возвращаться, обходить и так далее, потому что... Не все улицы имеют проход через эти каналы. Вот, на самом деле, поэтому ну, такие дела. Попробуем показать вам больше интересного. Так что обязательно оставайтесь с нами. И давайте будем вместе гулять по Венеции. До скорого. Ну добрый день. Мы в Венеции, Италия. Эта территория Венеции называется Сан-Марко. Вы видите, здесь очень красивые места, очень широкие каналы, вот храм какой-то находится, да, но вот это местные автобусы, которые возят нас по всей Венеции. И здесь нету другого вида транспорта, кроме как такого, поэтому, ну собственно, покупаем билеты, как на транспорт, на день или там на несколько дней. Вот это вот наш автобус. В целом гондолы, да, э, очень, в принципе. Приятное такое времяпрепровождение, особенно для туристов, для семей, для семейных пар, кто приехал отдохнуть. Хорошо прокататься, они покажут, расскажут об этой местности. Но э, красиво, оставайтесь с нами, покажем вам больше, да, да, вокруг. Мы не будем оставаться в этой гостинице. А где мы останемся, мы вам расскажем дальше. Мы находимся в Венеции. Сан Марко, район называется, да? Маленький базар для туристов здесь. Но интересно, здесь молодой человек рисует картины, вот, обратите внимание. Мы можем немножко понаблюдать, как он рисует. Мы абсолютно ему не мешаем. Он это делает с удовольствием. Посмотрите, какие красивые картины получаются в итоге. Можем вам показать несколько, да? И здесь таких художников, которые талантливы на самом деле, много. Давайте мы вам покажем больше, что здесь находится. Хотим показать вам больший объем того места, Сан-Марино. Сан-Марко. Смотрите, какая прекрасная набережная. Но тоже обратите внимание, как много катеров. Такой... Здесь очень большой объем. Там, где мы были в центре, там очень узкие улочки и очень так все зажато. И мы чувствовали себя такими маленькими, такими зажатыми. А здесь мы свободно дышим, здесь нормально, здесь как большой город, здесь прекрасно. Ну и... Конечно же, оставайтесь с нами, будьте с нами. И смотрите, как интересно здесь такси, да, можно заказать такси на воде. Машин здесь нету, все на воде, лодки, катера, гондолы и так далее. Оставайтесь с нами, покажем больше. Ну вот, отель. Венеция Сан-Марко район. Обратите внимание, какая красота. Нас здесь интересно тоже, как много туристов. Лондонский Биг Бен венецианском амплуа, да, можете посмотреть, красиво очень, посмотри, какое здание. И интересно, молодая пара решила, ну, свадьба, и вот они решили сделать свои фотографии свадебные. Почему бы и нет, сегодня у нас среда, но не все хотим заметить, жениться в субботу. Да? И если вы решите жениться, вы сами определите для себя день и место, где вы хотите такие красивые фотографии. Да? Потому что на самом деле очень красивое место. Венеция очень красивая. И кто здесь не был, обязательно приезжайте и посмотрите. И единственное, что мы хотели бы показать больше, мы сейчас пройдем туда, в клуб, и больше вам расскажем о этих прекрасных местах. Но мы не будем говорить вам подробности, какое здание, когда было построено и так далее. Почему? Потому что мы хотим, чтобы вы сами сделали маленькое исследование, чтобы не все мы вам рассказали. Поэтому так. Продолжаем. Оставайтесь с нами, увидимся дальше. Площадь Венеции. Мы находимся в самом центре города. Вот Роберто делает фотографии. Вот этот знаменитый храм, о котором они все говорят. Только что 4 часа пробили вот эти вот колокола сверху. Очень много туристов на самом деле. Молодежь, дети, взрослые, все кормят голубей. Вот начинается опять стучать вот этот вот колокол там сверху, видите. 4 часа дня. Время как раз идти хорошо, вкусно пообедать и продолжать двигаться дальше. Оставайтесь с нами. Здесь очень красиво на самом деле очень величественная такая площадь тоже эм, мы вам хотели бы рассказать название всего этого но не станем приезжайте и посмотрите до скорого скоро увидимся сегодня у нас эм, 16 0 7 14 так что, пожалуйста, оставайтесь на нашем канале и заходите чаще. До встречи. Венецианский биг-бен маленький. Пока. Венеция, центр города. Мы не находимся на каналах, каналы тут сзади. Прекрасный вальс, да? Они играют его с 1750 года. Конечно, люди меняются, так как долго не живут, 70-80 умирают, друг друга меняют. Но вальс здесь играют давно. И этот ресторан работает давно. И посмотрите, какая красивая площадь, где мы с вами находимся. Вокруг. Очень много голубей. Они здесь никогда не голодают. Зимой или летом ли? Здесь всегда люди, здесь всегда дети. Их кормят. Помогают им выживать. Смотрите, как много туристов. Целая колонна туристов. Но еще мы давно не видели такой организованной колонны туристов, которые идут все вместе в такую жару, 40 градусов почти, да? Это же просто невероятно, Но мы хотим закончить наш сюжет именно на этом красивом вальсе. Давайте обратим на внимание. Молодцы, да? Как они стараются. И они, они смотрят куда-то вдаль, эти музыканты. Они отстранены на музыку. Отличены, да? Так что оставайтесь с нами и обязательно, обязательно приезжайте в Венецию. До скорой мы в Венеции. Мы хотим вам показать, что такое пробка. Пробка гондолова. Гондолы попали в пробку. Пожалуйста, смотрите. Наверное, вы этого еще не видели. А мы хотим вам показать, как бывают пробки и в Венеции. И это неправда, что здесь свободно, можно плавать на катерах, на гондолах, на лодках и так далее. Потому что бывает вот такая вот история. Люди могут стоять, Мы не скажем, конечно, что они могут стоять часами в этой пробке, но полчасика, 40-50 минут они могут здесь простоять, вот в этой маленькой узкой улочке. Конечно, это неприятно, но когда ты находишься в кругу своих друзей, семьи и так далее, в принципе, это не так важно. Ты можешь находиться в этой пробке какое-то время, Здесь очень жарко. Вот это вот. Если они все там без мороженого, конечно, нам их немножечко жарко. Поэтому, когда вы приезжаете в Венецию, там будет жар, обязательно покупайте вкусное мороженое. Оно продается везде. Например, вот там. Да? Так что приезжайте и наслаждайтесь, наслаждайтесь вашим отдыхом. До скорого. Вот э, мы хотели просто продолжить. Мы говорили, что здесь большая пробка гондол в Венеции но тоже мы хотели вам показать, как профессионально гондольеры делают поворот. Давайте мы посмотрим и понаблюдаем какое-то время. Вот одна уходит под нас, под мост сразу сейчас. Но давайте понаблюдаем, мы сейчас увидим следующие. И потом еще одна, и потом еще одна. И мы увидим, насколько эти люди умеют профессионально в этих маленьких улочках, проходах, этих канальчиках, да, управлять этими своими гондолами и, конечно же, и показывать красоты Венеции туристам, которые приезжают сюда со всего мира. Казалось бы, мы уже ждем какое-то время, поэтому сейчас они должны появиться. Смотрим. Это, конечно же, вызывает у нас интригу. Мы уже напряжены. Мы хотим увидеть, когда же они появятся. Но сейчас появятся. Смотрим. Мы начинаем переживать, а не обед ли часом у них. Или может быть, может быть такое, что они передают сигнал друг дружке, что здесь трафик, джамп, И поэтому не стоит ехать сюда, плыть сюда, да? А, мы дождались нашей очередной гондолы. Так смотрим, как гондольер сейчас делает профессиональный поворот в этой узкой, в этом узком канальчике. Вот, пожалуйста. Он справился, но не только справился. Он сделал это профессионально. И мы видим, как нас снимают с гондолы тоже молодые люди. А давайте мы попробуем взять эм, интервью у двух гондольеров. Может, они нам чего-то расскажут. Ну, мы тогда продолжим наш сюжет. Мы увидим еще один поворот. К сожалению, не говорят по-английски, а мы не говорим по-итальянски. Это наша проблема. Кто-то из нас должен какой-то язык обязательно выучить. Мы будем учить итальянский. Мы люди не гордые, так что будем учить. Следующий поворот? Пожалуйста. Поэтому приезжайте, покатайтесь на гондолах. Обязательно в Венецию, в этот прекрасный город. Погуляйте, посмотрите вокруг. И обязательно, обязательно поплавите на вот эти большие-большие каналы. Посмотрите, как много здесь мостов. Так что оставайтесь с нами и до скорого.